Всем привет! У нас стиральная машина LG. И проблема заключается в том, что во время отжима стал слышен посторонний звук изнутри. Прямо стук такой, конкретный стук на высоких оборотах. То есть открыл машинку, стал искать причину. Вот наш барабан висит на двух пружинах сверху. Снизу стоят два амортизатора. И качал барабан, смотрел со всех сторон. То есть нашел причину наших амортизаторов. То есть с двух сторон стоят амортизаторы. Вот один, второй я снял. Крепятся они вот на такие клипсы, пальцы. Снимаются очень просто, сжимается стопор, вытаскивается, снимается наш амортизатор. И что я обнаружил? Стук происходил по причине того, что здесь стоит уплотнительная втулка. И ее со временем разбило. И наш шток гулял свободно по нашему корпусу, по цилиндру. И в этом месте колотил по пластику. То есть свободно вот так вот было. Сейчас, видите, он уже плотно сидит. Шток. Был не плотно, он сидел там. То есть вот наша втулка. Здесь стоит стопорное кольцо. Плоской отверткой. Стопорное кольцо снимается. Здесь стоит мягкая втулка со смазкой. И что я сделал? Я вырезал вот такие две. Ну, вначале одну, потом решил вторую поставить, чтобы поплотнее было. Просто из пластиковой бутылки две такие полоски под размер. И подложил под место, где сидит наше уплотнение. То есть одну, вторую и сверху уплотнение поставил. У кого-то разбивает это уплотнение вообще в хлам. То есть они вместо него ставят, прочитал в интернете, и ремень кожаный режут, и резинку. Но у меня более-менее она живая, поэтому решил вот таким способом его починить. Можно сюда смазки намазать, но смазки густой у меня не нашлось. Она сама по себе пропитана ею, так что не стал заморачиваться. Вот поставили наше уплотнение, кольцо обратно. Все, защелкнулось, она там сидит. И наш шток теперь ходит с большим усилием. Уже не болтается, то есть уже стука нет. Довольно-таки плотно. Ну, вот таким вот способом нехитрым отремонтировал наш амортизатор. Если кому-то
пригодился данный способ, то значит мое видео было полезным. Всем спасибо, всем удачи, пока.